Добрый день всем подписчикам моим, зрителям моего канала, ну и тех, даже, может быть, кого-нибудь эта ситуация сюда ко мне на канал и привела. Ну, маленькая предыстория. Aveo T250, полторашный мотор. Короче говоря, что несколько раз было. В общем, я просто расскажу предысторию. Я замеры, вот эти вот все, то, что я ток мерил, там, напряжение, приход на бензонасос, я это ни о чем не буду говорить, потому что если вы ко мне пришли, то это, наверное, крайняя степень. И вы, наверное, это уже все перемерили, перещупали и так далее и тому подобное. Значит, суть не в этом. Что получается? Ездил, это уже, кстати, несколько раз было. Ездил на этом автомобиле, на «Шевролете». Ездишь на нем, все, приехал, уехал, стал, и все, и он больше не заводится. Потом на следующий день там или через некоторый раз он опять заводится. Короче, в общем, была непонятка и постоянная изжога. А на этот раз я приехал, опять уехал, приехал, поставил на автомобиль поставил на стояночку, а приходить, а он просто мертвый. Насос не гудит. В общем, перемыкал реле, ставил напрямую, ничего. Предохранитель целый, все, все нормально. И уже отчаялся, думал, ну, мало ли, может, где-то обрыв проводки и так далее и подобное. И вы не поверите, до банальности оказалось все просто. Сейчас показываю. Вот это вот реле, вот это вот. Ну, я вот обшивку здесь снял, все сбоку, вон она лежит. Вот эту вот штуку я подергал, и вуаля, машина завелась. Тут я смотрю, все на скрутках сделано. И, возможно, даже может быть, и где-то здесь от нагрева или от времени на этой колодке вот оно все порасходилось. Но, опять же повторяюсь, вот этот вот разъемчик, он на каждой сигнализации есть. Блокировка. Но у некоторых стартеров, но в основном делают на бензонасос. Я его подергал, и вуаля, автомобиль завелся. Все, итог этой работы. Там я не стал показывать, как я опять вот перекручивал провода. Они же, естественно, все на скрутках. Вот эта вот колодка, которая идет на реле. И вот что я обнаружил. Вот я кусок поменял. Кусок проводки поменял. Но она вся вот как будто как окисленная такая. Вот она врезка была в проводку. А вот тут вот края были поплавлены. Я там кусочки поотрезал. Ну, не знаю, сейчас все работает, все нормально. Вот еще раз, это колодка. И, кстати, вот этот провод, вот он. Это тот, который идет силовой, я так понимаю, который именно на блокировку шел. Вот он. Вот этот вот провод. Именно тот, что блокировал. Ну, все, я перекрутил эти провода, все это вот, все уложил красиво. Так что, как-то так. Да, оно, конечно, да, все правильно. Когда ставят сигнализацию, это ж надо эти провода не на скрутках делать, а надо пропаивать. Ну, естественно, этого никто не делает. И поэтому вот такая. Ну, а сколько лет простояла, конечно, то ничего, это не прямо сейчас сигнализацию поставили. То есть, ну, как-то так. Больше добавить нечего. Вот еще разочек попробую. Не, работает бензонасос. Все, вуаля, заводится. Вот такая вот проблема. Это как бы тут ничего, никаких практических видео нету, что как мерилось. Но факт вот остается фактом. Так что в первую очередь, пока ничего не снимать, это мой совет. Померить надо, посмотреть надо предохранитель, как он проверяется, но это как бы стыдно рассказывать. Реле, кстати, я еще вот с этого автомобиля еще реле я тоже снимал, ставил реле бензонасоса, и тоже молчок. И вот пока не пришел, вот именно вот к этой блокировке бензонасоса.
Ну вот как-то так. Ну а вы уже на свой суд как бы размышляете, думаете и так далее и тому подобное. Так что как-то вот так. Все, ну такое очень короткое видео, но я думаю, кому-то оно будет полезное. Все, всем удачи, всем хорошего настроения, не ломаться. Или ломаться, но очень редко. Всем пока.